оставил большой след в нашей истории. Это великий день. Он показал, насколько наша страна может быть сплоченной, преодолевать все трудности, военные угрозы. И сегодня мы собрались, чтобы отметить, отдать должность всем тем, кто воевал. Мы много слов сегодня уже рассказали, много слов будем говорить. Хотелось бы пожелать нам всем спокойных времен, мира, доброты, чтобы была стабильность и благополучие. Всех с праздником Победы. С праздником! Никогда показать преемственность поколений и передать весь накопленный опыт уже подрастающему поколению. Хочется сказать, что мы никогда не забудем те страшные годы, и подвиг российского солдата останется в наших сердцах, в нашей голове, конечно же, навсегда. Сегодня хочу пожелать всем здоровья,
мирного неба над головой. С праздником, с Днем Победы! В стенах Медсанбата песня лечит раны у солдата. И идут они со всех сторон послушать песню про любимую Катюшу. Все мы любим милую Катюшу, любим слушать, как она поет. У врага вытряхивает душу, а друзьям отвагу придает. Давайте все вместе, вместе с Машей Артемовой, исполним песню «Катюша». Вспоминаю в сне песню, озорную про Катюшу, ту, что пели деды на войне. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Шли бои под Курской дугой, разрывались мины и снаряды, поплыли туман над рекой, рядом партизанские отряды. Завтра наступление, с утра. Выходила песню заводив, расстегнула связала одна. Пушки, снаряжение, огонь! Кто-то пулю в грудь пустил шальную. Подыграй, солдатская гармонь! Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Играй, играй, рассказывай, это Яночка сама, а то еще.
целиться. Не раз влюбляться им судьба дала, то приглянулся им, то парня смело, послушно делал, как плен брал. Внезапно будто как ко мне прижался, и жаром девичьим так обожгла, не о собой меня, чтоб видел ножки, я повыше юбочку приподняла. Вот он есть кто меня, что нету по мне огня, что жар ее любви в себе угнел. Я был в бою горяч, и говорят, что смел, но целовать девчат я не могу. Браво! Для поздравления слово предоставляется главе администрации города Петушки Илье Сергеевичу Бабушкину. Уважаемые гости, уважаемый Анатолий Васильевич, сегодня замечательный день, день Великой Победы. В этот день принято вспоминать тех, кого с нами нет, а также благодарить и чествовать тех, кто сумел сохранить здоровье, преодолеть все тяготы и лишения того ужасного военного времени. И, друзья, я всем хочу пожелать счастья, здоровья, мирного неба над головой, ну и, конечно же, сегодня хорошего настроения. Праздником!
Петровна. С праздником счастья, любви, здоровья будем жить. Хочу рассказать маленькую историю, прежде чем прозвучит следующая песня. Ранним утром 9 мая 45 года на одном из самых оживленных берлинских перекрестков, заваленном покореженной фашистской техникой, лихо орудовала флажком-жезлом молодая регулировщица. Десятки берлинцев наблюдали за ее размеренными и властными движениями. Вдруг послышался цокот копыт, рассказывает поэт Цезарь Солодарь, который возвращался из поверженного Берлина. И мы увидели приближающуюся конную колонну. Большинство коней шло без сёдел. На флангах грацевали молодые казаки из кавалерийской части, начавшие боевой путь в заснеженных просторах Подмосковья в памятном декабре 41 года. И буквально через 3 часа родились стихи, а затем и песня «Казаки в Берлине», первая, рожденная в мирный день, в день Великой Победы 9 мая 1945 года. И сейчас послушайте эту песню в исполнении Оксаны Соломатиной и Юлии Зиконовой. Встречайте! Земля, чуть-чуть, и ты, и подстричал, когда...
почетному гражданину города Петушки Петушинского района, ветерану внутренних дел и внутренних войск Владимирской области, полковнику милиции в отставке, ветерану Великой Отечественной войны, кавалеру 6 боевых орденов, участнику 2 войн с Германией и Японией Анатолию Васильевичу Гаврилову. Анатолий Васильевич. Друзья, с праздником. Ну, я продолжаю поздравлять вам тем, что я сейчас работаю. Не сижу без дела, что-то пишу. И я порадовать или как воспринять, я все-таки прочитаю какие-то свои стихи. Иду я по Вязникам, город влюбленный, гордость за Владимирскую землю. Я сын без конца должен говорить, какая же красивая, какая дорогая для каждого из нас, что мы живем на Владимирской земле. Иду я по Вязникам, город влюбленный, по этой дорожке Фатьянов ходил, он песни слагал, посвященные кленам, цветов аромат ему рифмой служил. Вишневый наряд лепестки расстилает, знакомый мотив меня песню зовет, Фатьянова песня мне душу ласкает, и песней моею мой край запоет. Вот стоят грачи, я их вижу иначе, куда-то не кур и мычали коров, я вижу их вновь, светлее, ярче, красновых, шкалевых знакомых дворов. Вот дом Челноков и звон балалайки, Мартынова дома тальянка поет, знакомый мотив, заливаются лайки, все сердце мое теплоту создает. Иду я не тропкой, а стежкой дорожкой, не травка вокруг, а трава мурава. Я вижу березки, пишу по сережке, и в душу приходят из песни слова. В саду городском слышны звуки оркестра. Я несколько раз в нем танцевал под утро. Уж мама проснулась, наверное. Я шел от подружки, ее целовал. Я яблоньку звал, ту девчонку-подружку. Ей звездочку с неба готов подарить. Я реченьку вижу, идя через лужу. Знакомой девчонки мне той не забыл. Полвека прошел я, не встретил такую. Взлет кудрей волос, я за ними бегу. Все мысли о ней, лишился покоя, и сердце свое я унять не могу. Вишневый наряд лепестки расстилает, знакомый мотив меня песню зовет, Фатьянова песня мне душу ласкает, и песни моей в мой край запоет. Я прошу поднять тост за дорогую для вас Владимирскую землю, землю красивую, радостную, а дай Бог, чтобы она приносила нам радость и чтобы наша дальнейшая жизнь была счастливой. Два короткие, один протяжный, 3-4. Ура! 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 Праздника! Итак, я еще раз хочу сказать, Анатолий Васильевич, когда-то вы написали стихи, «Окопный вальс» в вашей стихи, которую положила на музыку Татьяна Борисовна Гудинова. И сейчас участница хора Нина Васильевна исполнит эту песню. И пусть будет это для вас музыкальным подарком. Вас родовой
ногах, костер не разжечь, жизнь была дорога. У белой березки кружили вокруг, чтобы дом не согреть, ведь березы Смуглянка. На выкуп пивайте.
увидел, что со мной не позвала. А с рубля прибрал домой и часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Раз мирно. Наша молодежь отвыкла от военных действий.
Мы считали, что она у нас какая-то, в общем-то, не собранная, не патриотичная, и, в общем-то, все время ругали эту молодежь. Но на деле получилось совсем другое. Есть у нас промышленный колледж, сами знаете, здесь у нас на окраине города. Так вот, ребята там из группы, поисковой группы, сами занимаются раскопками под руководством Ларина Виталия Николаевича. Недавно Виталий Николаевич получил благодарственное письмо из рук губернатора за патриотическую работу. На территории колледжа установили аллею, памятник, посвященный ополченцам, нашим ополченцам, петушинским ополченцам, которые ушли в начале войны и практически сгинули вот во всех этих окопах. Установили аллею с фотографиями погибших. Сегодня тоже по инициативе наших ребят был установлен памятник ополченцам 12-го года. Я не случайно говорю про ген победителя. И сейчас получается, что воюют наши ребята на Украине. Очень неожиданно получилось. Не думали, что когда-то два братских народа схлестнутся вот в этой войне. Ну, в общем, предполагали, но не думали, что это случится. И уже оттуда приходят, ну, что вам сказать, груз 200. В Костереве недавно, 7 числа, открыли памятную доску Марганенко Илье Сергеевичу, который погиб на Украине. И теперь уже на второй школе висит две памятные доски. Одна посвященная афганцу, так называемому афганцу, и теперь еще памятник Марганенко Илье Сергеевичу. Остались молодая жена, молодая мама, чуть ребенку было 24 года, награжден орденом мужества за смерть. Самим. А нынче нам нужна одна победа.
продолжайте. Плох тот солдат, который не мечтает стать генералом. Один в поле не воин. Смелость города вперед. Смелого поля боится, смелого штык не берет. Честь солдата береги свято. Русский солдат не знает Переград. Храбрость сестра победы. Пропал, как швед под Полтавой. Француз боит, да русский стоит. Русскую заповедь знает, в бою не зевай. Не страшна врагов нам туча, если армия могуча. Молодцы, а для вас поет Инга Становская, три танкиста.
был и смех, шутка выжить помогала. С песней жить веселей, с песней сердце страдает. Мы поем о войне, о нелегкой судьбе, и баян вместе с нами вздыхает. Для вас поет Андрей. На заре ты ходил по росе утром ранним, ветер странствий сбивал тебя с ног. Был как солнце чужой, когда ранен, и не знал всех значений дорог, и не знал, что путь так далек. А дорога вела от порога, шелковистой была, а порою была словно зверь. И ломалась и гнулась дорога, и кричала мне это не верь. Тишину ты эту не верь. А зори здесь тихие, тихие, метали туманом покрытые. Озера багрянцем горят. Thank you.
подпеваем. Город, ведь прошли,
с Днем Победы! С праздником!